Сидячий образ жизни. У кого он может ускорить развитие остеопороза, а у кого вызвать сахарный диабет? И как советует сидеть доктор Мясников, чтобы продлить жизнь? Реально нас убивает. Увеличивает риски эректильной дисфункции в 4 раза. Это должно быть в голове у каждого. И уже у меня спина вообще не болит. Да? Здоровый человек заперт внутри своего тела без движения. Но даже если вы сидите, вы делаете такие вещи. Ошибки при лечении кашля. Проверьте, не допускаете ли их вы. Ошибки при лечении кашля. Далеко не первая причина – это заболевание легких. Это очень важно понимать, где у вас раздражаются кашлевые рецепторы. И вы, подавляя кашель, только устраиваете застой мокроты, где могут развиться уже различные инфекции. Самый популярный витамин осени – витамин С. Кому он поможет укрепить иммунитет и защититься от рака, а у кого спровоцирует образование камней в почках. Если вы приняли 1000 миллиграмм, всасывается уже менее, они будут наращиваться и приводить к дальнейшему камнеобразованию. Помогает витамин С защититься от простуды или нет? Здравствуйте, говорит и показывает доктор Мясников. Вы у меня в клинике на Белорусской, на канале «Россия-1». Вот этот ремень поможет мне разобрать с вами ошибки при лечении кашля. Поговорим о аскорбиновой кислоте. Вы помните с детства, как мы ее сосали? Кисленько, вкусно. Поговорим, может ли она предотвратить рак, предотвратить инфаркт. И вообще, за и против приема аскорбинки. Ну, вот этот предмет наш убийца номер 1. Сидячий образ жизни. Будем разбирать, почему это так вредно и почему мы столь привержены к этому образу жизни. Ну и для души и тела поговорим, почему надо пересчитывать книги. Не просто читать, а я расскажу, почему я все время пересчитываю одни и те же книги. Ну, начинаем. Рубрика «Работа над ошибками». Ошибки при лечении кашля. Самая главная ошибка, если у вас кашель, считать, что это симптом какой-то одной болезни. Раз кашель, значит болезни легких, бронхов и так далее. Далеко не первая причина – это заболевание легких. Если у вас острый кашель, если он возник там на протяжении нескольких дней, это одно. И мы об этом попозже поговорим. Но если у вас хронический кашель, больше 3 месяцев, и вы все время это другая ситуация. И, наверное, все-таки номер 1 – это различать, это у вас острый кашель или хронический. Потому что если это длится месяцами, в первую очередь надо думать о таких вещах, как рефлюкс, когда кислое содержимое желудка забрасывается вверх, отсюда у вас горький вкус во рту, отсюда у вас изжога, и отсюда у вас хронический кашель, потому что рецепторы кашлевые существуют в очень многих местах. Они находятся в пищеводе, они находятся в ушах, они находятся в сердечной сумке, они находятся в диафрагме. Это очень важно, понимать, где у вас раздражаются кашлевые рецепторы. Вот они могут раздражаться при забросе, так сказать, кислоты. Они могут раздражаться, если у вас синусит, гайморит, вы любите говорить. Это тоже аллергическое состояние, как правило. Тогда у вас начинает стекать по задней стенке глотки вот это отделяемое. И вы все время его скашливаете. И вы его скашливаете. Отсюда вот смотрите, вопрос, как правильно спать. Если у вас изжога, надо спать с поднятым головным концом. Если у вас стекает по задней стенке, то, наверное, тогда можно спать на боку. Это когда-то японки, они ходили туго затянутые, когда у них была традиционная одежда. У них очень часто была изжога, очень часто был вот это покашливание. Потому что понятно, если у вас перетянута талия, у вас заброс провоцируется больше. Ну и, конечно, лекарства. Много лекарств вызывает хронический кашель. Вот у нас половина людей, лучшая половина людей гипертоники. Почему лучше? А у кого нет гипертонии, они что? А что гипертония? Стрессы, ум, работа. Ты все вот мыслишь, у тебя гипертония. А если как бабочка ни о чем не думаешь, у тебя гипертонии нет. Поэтому лучшая половина человечества и населения – это гипертоники. Вот они
как правило, принимают препараты, ингибиторы, превращающие ферменты, всякие там каптоприлы, налоприл, лизиноприл. Вот это все провоцирует хронический кашель. Поменяешь таблетку одну на другую, и все должно пройти. Поэтому, когда вы начинаете лечить кашель, вы не можете лечить кашель. Либо вы просто его подавляете, принимая различные таблетки. На сегодня они, так сказать, малодоступны, потому что таблетки с кадеином, раньше они продавались легко, без рецепта. Кадеин метаболизируется внутри в морфин и, так сказать, подавляет кашель. И не всегда это хорошо, потому что, допустим, при мокроте надо отхаркиваться. И вы, подавляя кашель, только устраиваете застой мокроты, где могут развиться уже различные инфекции. Кстати, об инфекциях. Бронхит, даже острый бронхит. Вот он у вас возник, кашель, неделю вы кашляете. Шанс, что это бактериальный, всего 2%. Он, как правило, вирусный. Либо это вот те состояния, о которых я говорил. Поэтому вместо антибиотиков здесь практически нет. Да, бывает так, что это действительно либо изначально бактериальная, либо присоединяется бактериальная инфекция, но это уже другая история. Это должны решать врачи. Ну вот, тут мне подготовили ошибки. Выбирают самостоятельно средства, не разобравшись в причине кашля. Ну, о чем мы и говорим. Кашель – это симптом совершенно разных заболеваний. Это может быть воспаление, это инфекция вирусная, инфекция микробная, это повышенная кислотность, рефлюкс, это болезнь носоглотки, это синуситы, это гипертония, которую мы лечим этими лекарствами. То есть тут масса вариантов. Подавляют кашлевой рефлекс при отхождении мокроты. Опять же говорили, мокрота должна отходить легко, но это единственное, когда она есть. Пьют мало жидкости. Ну, слушайте, я сегодня ехал, опять слышал передачу про жидкости, как ее надо много пить, как их прям вот пить. А потом раз, оказалось, что там, это просто рекламная передача, глотают мокроту. Вот сидишь ты в театре, в консерватории. И? Ну да, платочек. Так там платочек маленький, а мокроты бывает много. Используют народные средства, не всегда безопасные. Это что имеется в виду? Над картошкой дышать? Да дышите вы над этой картошкой, а потом закусить ей можно. Чего вы? Ну вот, у нас есть еще вопрос в тему. Здравствуйте, Александр Леонидович. Меня зовут Антонова Елена. Я из города Екатеринбурга. У меня уже 2 недели кашель с мокротой после ОРВИ. Врач назначил средства от кашля, но у меня такое ощущение, что от него только хуже. Мокроты становится все больше. Я пожаловалась врачу, и он назначил мне другое средство. Все равно то же самое. Я иногда так закашливаюсь, что вздохнуть не могу. Из-за чего может быть такой тяжелый кашель? Вы можете посмотреть мое назначение? Спасибо. Да, конечно, я посмотрю, и как раз второй я хотел в этой теме поговорить уже у нас, видите, с вами получается острый кашель, продуктивный, когда есть мокрота. Но просто она мне напомнила еще одну вещь, не могу вздохнуть. А еще причина хронического кашля – это астма. У детей вот он кашляет, если у вас ребенок все время, проверьте его на наличие астмы. Это может быть кашлевая форма астмы, помните об этом. Теперь к вам. Ну да, вам сначала назначили муколитик на основе амброксола, потом другой врач назначил на основе ацетилцистеина. Кстати, это очень известные муколитики, очень давно применяются. Они помогают разжижать мокроту. Но за счет того, что она становится более жидкой, становится больше. Вы понимаете, у нас с вами ситуация, про которую я вам неоднократно рассказываю. Ты идешь к одному доктору, он назначает одно лекарство. Ты идешь к другому доктору, кто вам это назначил? Вот вам другое лекарство. Ты идешь к третьему доктору, а третий говорит, да эти двое вообще вас убить хотят. Я вам дам другое, новое, хорошее лекарство. У нас примерно такая же ситуация, но судите сами. Очень просто. Вот у вас мокрота, ее было столько, она густая. Вы разводите. И вот она стала жидкой. Но согласитесь, ее стало больше, и все это находится в дыхательных путях. Ну, наверное, собственно, из-за этого поиск муколитиков, так сказать, не останавливается. Сегодня, наверное, одно из самых перспективных средств на эту тему – это карбоцистеин и лизиновая соль. Он даже не муколитик, он мукорегулятор, а тут есть разница. Потому что одно дело, когда вы разжижаете мокроту, и она выводится, да, становится жидкой. Другое дело, когда мы меняем ее реологические свойства.
потому что он действует не на саму мокроту, а он действует на клетки, которые эту мокроту вырабатывают. В отличие вот от того, что я вам показал ранее. Во-первых, она становится действительно более жидкой, менее вязкой. При этом мокрота не становится больше, что важно. Во-вторых, она не вымывается вся, потому что секрет бронхиального дерева, он обязателен, он должен выстилать бронхи, он защищает. Поэтому если мы будем вымывать, это будет более ранимость к инфекции. Поэтому он защищает бронхи. Кстати, не только бронхи. Он работает по всем протяжении. Почему, собственно, иногда мы лечим синуситы упомянутые, да? Стекает воспалительное содержимое. Вот та же самая история. Стекает почему? Ее много выделяется, она стекает. Карбоцицина-лизиновая соль меняет реологические свойства и этого секрета при синуситах, соответственно, снижает риски и хронического кашля в том числе. Так что совет я вам дал. Еще один совет. Кашель. Серьезный симптом. За этим можно сказать все, что угодно, вплоть до воспаления легких. Я все равно советую людям с кашлем перед любыми назначениями обращаться к доктору, к врачу советоваться. Ну все, я думаю, что вот на этом мы тему раскрыли, поговорили, и мы идем дальше. Флуифорт для лечения влажного кашля у всей семьи. Его особая молекула мягко очищает верхние и нижние дыхательные пути от мокроты и слизи. Тем самым уменьшается выраженность кашля. Флуифорт – минимум кашля, максимум спокойствия. Ну что, пришло время ответить на ваши вопросы. Давайте посмотрим, что нам отобрали за прошедшую неделю. Здравствуйте. Меня зовут Здравствуйте. Надежда Орехова, Южноуральск, 37 лет. Я фрилансер, я работаю из дома и постоянно нахожусь онлайн, постоянно нахожусь на связи с клиентами и столкнулась с тем, что стала испытывать чувство выгорания, чувство усталости. Долго списывала это на работу, но потом сдала анализы и выяснилось, что у меня анемия, низкий уровень железа. И в связи с этим вопрос: как можно поднять уровень железа в домашних условиях? Потому что у меня больной желудок, и не все виды лекарств я способна принимать. И, соответственно, мне бы хотелось без приема каких-то сильнодействующих таблеток поднять уровень железа в крови. Спасибо. Да, речь идет о железодефицитной анемии, скорее всего, как наиболее частая причина анемии у женщин. Но, понимаете, если уже врачи вам списывают вашу усталость на анемию, то это уже серьезный дефицит железа, достаточно низкий уровень ферритина, вероятно, и низкий уровень гемоглобина. Настолько низкий, что вы начинаете чувствовать. Это значит в районе 8. 8 – это мало. Выше вы бы не чувствовали. Вы упомянули о больном желудке. Соответственно, обычная причина – это регулярная кровопотеря в результате менструаций регулярных. Но если больной желудок, не исключено, что у вас подкравливает еще и оттуда. То есть тут надо понимать. Соответственно, тут еще один вопрос. Если у вас больной желудок, а не принимаете ли вы на регулярной основе омепразол, лантопрозол и все эти прозолы, потому что те при длительном применении могут препятствовать всасыванию железа в том числе. А дома что? Железо принимать. Мясные продукты, субпродукты. Но если у вас такой низкий уровень, то препараты железа, причем достаточно долго, до полугода. Какие вам врач скажет? Идем дальше. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Меня зовут Томилова Наталья. Я из города Москва. Не так давно я сделала в своей районной поликлинике ЭКГ сердца. В связи с тем, что у меня и бывает повышенное давление. В результате обследования обнаружился такой диагноз – нарушение процесса реполяризации желудочков сердца. Пока не понимаю, что это означает. Хотела бы узнать подробнее у вас об этом заболевании. Как его можно лечить? Спасибо. Вы знаете, вечный вопрос, а я всегда говорю, вам что, доктор не объясняет? Вам делают кардиограмму. Вам пишут электрокардиографический феномен, который не имеет ровным счетом никакого значения. Вообще. Это просто доктор показывает, что он умный. Он мог написать все нормально. Никто бы не осудил. Но он увидел, там, вот, нарушение реполяризации. Бедная женщина, уже заболевание, уже лечить это как заболевание. Такого диагноза не было. Теперь диагноз. Чем лечить? Она сейчас
пойдет в аптеку, скажет, у меня реполизация желудочков, а фармацевт скажет, да, мать, ты попала, вот давай вот это попробуем. И даст лекарство. Она выпьет и умрет. И тогда вас надо посадить под суд, доктора, который не объяснил, просто под суд, в тюрьму. Когда у нас, я не знаю, обязуют, кто, закон должен, что? Президент должен закон издать, министр здравоохранения. Но это же все уже написано. Значит, главный врач должен требовать. Вот я всем вам говорю, если вам дали кардиограмму и не объяснили, что такое реаполизация или гипертрофия, или что-то такое, если у вас вопросы, вам обязаны это объяснить. Иначе зачем кардиограмму делал? Просто кнопку нажать, деньги потратить государственные. Ты кинул ей, сказал, иди. Она и пошла, она будет мучиться. То же самое с УЗИ, то же самое, что только не делают. Делают такие исследования, пишут вот такие просто, не показывая, что они умные. На самом деле, чем больше слов, тем меньше ума у доктора, который пишет. Абсолютно гарантированно, говорю, я много лет главный врач и так далее. Ой, идем дальше. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Меня зовут Алена Петрова, мне 38 лет. Проживаю в Московской области, город Химки. В 2023 году у меня была обнаружена кистозная мастопатия правой груди. Я стала наблюдаться у маммолога. В течение 6 месяцев я пила чай на травах. После этого было сделано повторное УЗИ молочной железы. Кисты из груди немного ушли, но не до конца. Надо ли мне пить снова этот чай, чтобы эти кисты ушли все-таки из моей груди? Или же мне надо прибегнуть к лекарственной терапии? Спасибо за ответ. Господи, 21 век, говорю, 21. Пейте чай или не пейте чай. Киста, кстати, никогда не перерождается в опухоль. Это полость. Я вам 100% даю гарантию, что чай ни на какую кисту не действует. Вам же делали ультразвуки, это, да, не маммография. В общем, живите спокойно. И что хотите, то делайте. Только лекарства не пейте. Идем дальше. Здравствуйте, доктор. Меня зовут Дарина Николаева. Я из города Чебоксары. У меня плохая наследственность. Бабушка умерла от рака, мама болела раком. Скажите, пожалуйста, есть ли какие-то способы снизить риск развития рака? Спасибо большое за ответ. Да, конечно. Ну, давайте так. Давайте вспомним обычную нашу статистику. А вы делаете вывод. Рак. 40% курения. 20% еда. Колбаса, вся эта сверхпереработанная пища, кулинария, вот это все. 17% инфекции. Особенно вирус папилломы человека, гелиобактер пилори, Штейн-Барра и так далее, и так далее. 10% физическая неактивность. 5% алкоголь. Ну и там у нас остается своим по мелочи. Вот посмотрите на это и делайте выводы. Все, с вопросами все. У нас культурная пауза. Хотите нас пересмотреть, эту платформу «Смотрим», приложение или сайт смотрим.ру. Далее. Самый популярный витамин осени – витамин С. Кому он поможет укрепить иммунитет и защититься от рака, а у кого спровоцирует образование камней в почках. Сидячий образ жизни. У кого он может ускорить развитие остеопороза, а у кого вызвать сахарный диабет. И как советует сидеть доктор Мясников, чтобы продлить жизнь. А вы знаете, что в большинстве живых существ синтезируется внутри организма? Вот нам надо это все есть. Чем больше ее принимаешь, тем меньше она всасывается. Если вы приняли 1000 миллиграмм, всасывается уже менее. Они будут наращиваться и приводить к дальнейшему камнеобразованию. Один из признаков недостатка витамина С. Помогает витамин С защититься от простуды или нет? Реально нас убивает. А вот каждый дополнительный час уменьшает вашу жизнь на 23 минуты. Увеличивает риски эректильной дисфункции в 4 раза. Но даже если вы сидите, вы делаете
такие вещи. Спасибо, что остались с нами. Спасибо, что смотрите «Россия-1». Мы идем к пище для размышлений. Сегодня наша тема – витамин С. Ох, наверное, самое древнее заболевание, которое и древние Египет, и Персия, и римляне, и так далее – цинга. Вы знаете, бич мореплавателей. Только Джеймс Кук стал понимать, что если мы берем с собой овощи, цитрусовые, цинга у него исчезла. От цинги мы никуда не ушли, на самом деле. Цинга была и раньше, если мы сейчас вспомним Великий картофельный голод, это середина позапрошлого века, 19 века, когда население Ирландии сократилось почти на треть, вот тогда свирепствовала цинга. И гражданскую войну в Америке, у нас гражданскую войну. То есть это очень такое распространенное заболевание. Почему сегодня я к этому подошел? А у нас сейчас обратная ситуация. Мы теперь принимаем витамин С, чтобы предотвратить простуду, онкологию, сердечные болезни. Как конфетка, да, еще аскорбинку. Мы все грызли аскорбинку. Вы грызли, я грыз, мы все грызли аскорбинку. Итак, витамин С. А вы знаете, что он в большинстве живых существ синтезируется внутри организма? Он не синтезируется только у приматов, то есть обезьян и людей, у морских свинок и у некоторых видов летучих мышей. Вот нам надо это все есть. Витамин С много чего делает полезного в нашем организме. Кстати, помимо всего прочего, это и синтез коллагена, участвует в обмене железа, меди, входит в состав клеточных мембран и так далее, и так далее. Почему мы сейчас начинаем принимать мегадозы аскорбиновой кислоты? Я не имею в виду природных продуктов. Вот здесь то, что природа содержит. Рекордсмен, шиповник, ну вот все вы видите, да? Вот, много. В квашеной капусте, может, не так много, но много вы едите шиповника. Вот вы сколько съели шиповника за последний год, а? А я вот квашеной капусты съел килограмм 20 за год. На. Она, чем больше ее принимаешь, тем меньше она всасывается. Если вы принимаете 100 миллиграмм витамина С, всасывается 100%. А дальше будет идти по нисходящей. Если вы приняли 1000 миллиграмм, всасывается уже менее 50%. А остальные 50 куда? Остальные 50 в почки. И если у вас оксалатовые камни уже есть, они будут наращиваться и приводить к дальнейшему камнеобразованию. На самом деле уровень витамина С может быть снижен даже у курильщиков. И почему я сказал про цингу? Вот здесь я у нас не встречал, в Америке встречал. Там люди уходят, стариков бросают на пенсию. Они или в домах престарелых, либо дома. Колбаса, бутерброд, чай, бутерброд, чай, бутерброд, чай. Потом начинают покрываться сыпью. Начинают сильные мышечные боли. Один из признаков недостатка витамина С – мышечные боли. Начинают кровоточить десна. Нас посылают на вызов. Я глазам своим не верю. Цинга. В Америке современная цинга. Потом почитал. Очень частое явление. Вот. Картошечка содержит витамин С. Ну, правда, витамин С гибнет при термической обработке. На самом деле он антиоксидант. Давайте посмотрим вопросы. Каждый врач говорит по-разному. Кому верить? Помогает витамин С защититься от простуды или нет? Верить никому нельзя. Мне можно. Верьте мне. Не помогает. А если кто-то не поверит, напишите, я могу вам прислать список литературы. Ну, давайте 100, наверное, статей международных. Прочитал разные источники. В одних пишет, что витамин С помогает снизить риск развития рака, в других, что научно доказательств нет. Кому верить? Повторюсь, верить никому нельзя. Мне можно. Дело в том, что теоретически есть предпосылки, почему витамин С мог бы помогать при снижении риска развития рака. Но вот фабричный, вот этот вот витамин С, ну, не работает он. Сотни и сотни тысяч людей кормили витамином С, следили, отслеживали их судьбу, но не работает.
Ну, не работает. Так что для вас это вопрос веры. Мы сегодня говорим, для профилактики заболеваний витамин С принимать не надо. Вам надо есть фрукты, овощи, а закусывать капустой квашеной. И это все. Это конфетки, только у кого есть уже симптомы. Знаете, кто еще болеет цингой? Дети с аутизмом. Они отказываются от овощей и фруктов. Это очень типично для аутизма. Считается, что витамин С помогает разжижать кровь. Стоит ли его принимать для профилактики образования тромбов? Нет, не стоит. А если вам кто-то говорит, что стоит, ну, я не говорю, плюйте ему на голову, ну, отвернитесь от него. Витамин С в виде конфеток, которые мы пачками ели в детстве, тоже вредны, тоже вредны. Итак, простуду он не предотвращает. Доказано. Моей бабушке доказано, Инна Александровна Мясникова, в 50-е годы прошлого столетия диссертацию на этом защитила, что витамин С не предохраняет от простуд. Может там на пару дней сократить заболевание. Американцы сейчас тоже подтверждают и подтверждают. В общем, витамин С необходим. Но все как всегда. Витамин С должен быть в натуральном виде. Перчик, брюссельская капуста, да? Ягоды. Вот витамин С. Это аптечная лабуда. Ну, я, кстати, как говорил про детей с аутизмом, а в той же Америке большое внимание уделяют профилактике недостатка витамина С вообще подросткам. Потому что они питаются однобоко. Овощи, фрукты они не любят. Они любят что? Вот это фастфуд, да? Хоть там с ними борются и так далее. Но как борются? Я где-то читал, что посчитали, что если смотреть телевизор, то реклама фастфуда там появляется один раз там в то ли 10 минут, то ли 15 минут. То есть подросток так или иначе эту рекламу видит. Это доступно, это вкусно, но это смертельно вредно. Они не будут есть вот это, они не будут это есть. И витамин С они принимать не будут, они другое принимают в Америке. И это проблема. А проблема еще в том, что уровень витамина С нельзя измерить. Ну, можно приблизительно, но это не как другие витамины. Вот сказать, что у тебя дефицит, нет, это симптомокомплекс. Поэтому мы же говорим, полкило овощей в день, полкило фруктов. Ну так делайте, еще спрашивайте. Вот. Все, идем дальше. В качестве основной темы у нас сегодня вред сидячего образа жизни. Я всегда говорю, что самое страшное в нашей жизни – это диван. Диван перед телевизором реально нас убивает. Дотошные ученые посчитали, что каждый лишний час перед телевизором, вы помните, что программа «Что о самом главном», что доктор Мясников длится меньше часа. А вот каждый дополнительный час уменьшает вашу жизнь на 23 минуты. И вот она так уходит, а мы все смотрим. И ой, надо же, а там сериал за сериалом, новости за новостями. А потом раз. Давно мы говорим, что во многих странах убрали стулья из офиса, все работают за вот таким, как пюпитр, и вот работают стоя. Я, например, люблю есть стоя, но мне так больше вылазит. На самом деле, а это тоже тупик. Ну, знаете как? Если переделать в обратную сторону, какая старая арабская пословица? Лучше идти, чем бежать, лучше стоять, чем идти, лучше сидеть, чем стоять, лучше лежать, чем сидеть. Но если пойти это в обратную сторону, да, то лучше стоять, чем сидеть. Но идти лучше, чем стоять, а бежать лучше, чем идти. Если ты просто стоишь, что у тебя будет? Конечно, у тебя будет отеки ног, у тебя будет болезнь вен, у тебя будет большая нагрузка на вертикальный скелет. Это тоже не самый лучший вариант. Просто действительно стоять лучше, чем сидеть. Но это тоже не оптимально. А что тогда оптимально? Мы, наверное, должны не сколько стоять, сколько
чередовать позиции. Это очень важно, потому что на этот раз уже китайские ученые выяснили, что каждый час дополнительной работы на компьютере увеличивает риски эректильной дисфункции в 4 раза. То есть посидел за компьютером, тебе больше ничего не надо. А это, кстати, еще одна проблема. Ты сидишь, у тебя усиливается ломкость костей. Это фактор риска для остеопороза. Увеличиваются риски рака, увеличиваются риски избыточного веса, диабета. Это все да. Физическая неактивность – это огромная проблема. Причина смертности номер 1. Что можно назвать всего одно для продления жизни – медицина, бросание курить, диета или физическая активность, ответ будет физическая активность. Но я говорю сейчас даже не сколько о физической неактивности, сколько мы говорим про сидение. Про сидение в кресле, про сидение на работе и так далее. И я тоже достаточно реальный человек. Я понимаю, что если вы где-то в офисе работаете, не будет вам начальник офиса ставить вот такие столы, а если будет, вы все равно будете сидеть. Вы не будете на них работать. У вас это уже в голове сидеть. И вот мы сидим. Кто, так сказать, постарше помнит, что в школе была производственная гимнастика. Она не только в школе была, она была, ну как, на радиостанции. У нас было всего одно радио. И там всегда была гимнастика, все это прекращалось, и играла музыка, и пошло вот это вот. Это было в масштабах страны. Это останавливались, так сказать, все заводы, все учреждения, и люди там 5 или 7 минут делают гимнастику. И так регулярно. Вот в этом заложена истина. Не обязательно стоять. Если вы можете ходить, вы ходите. Но даже если вы сидите, ну вот вам надо сидеть, вы делаете такие вещи, вы напрягаете ноги, вы постараетесь делать вот такие движения. Вот вы знаете, иногда вот в самолете лечу, я делаю в самолете гимнастику. Какую? Ну, летишь несколько часов, ты уже обалдеваешь. Вот я беру руки и начинаю их сжимать. Медленно, потом изо всех сил, да? Потом я начинаю разжимать ее в эту сторону. Потом я начинаю не давать себе руку поднять. Еще раз, вы знаете, если это делать вот так, сильно вот эти статические упражнения, ты практически не двигаешься, это статика. Но это очень тяжело. Вы просто попробуйте встать в планку. И постойте в планке. Люди там минуту не могут. 3 много. Мне надо было, помните, на соревнованиях выступать. 12 минут я в планке простоял. Я в своем возрасте. Да, мокро, но это можно. Я все к чему? Это можно. И это можно делать без особых каких-то движений и усилий. Сидеть очень просто. Диван манит. Кресло манит. Особенно если у тебя альтернатива, допустим, пойти делать физическую культуру. Ну какая физическая культура? Утром, темно еще. Спят все. Какая культура? Ты что, с ума сошел? Говорит тебе твоя сущность. Еще. Вы сидите, вы на работе, вы смотрите телевизор, вы обязательно встаньте. Вот вы тоже вставайте, чего вы сидите? Встаньте, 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 сделайте несколько движений направо, налево. Просто сидеть, это же тупик. Еще. Вы возьмите за правило никогда не просить дочку, сына, маму, принеси мне чая, принеси мне то, принеси мне это. У вас должен быть стимул встать куда-то и что-то сделать. Вам надо выбросить салфетку, вы встали, выбросили салфетку. Вам надо чай, вы взяли чай. Вам надо подать книгу, ты пошел, взял книгу. Вы не можете, вы должны взять себе за правило, что вы не можете сидеть больше 10 минут подряд. Ну, не можете вы сидеть больше 10 минут подряд. Вы должны двигаться. И если вы стоите, кстати, если вы стоите, не давайте застаиваться ногам. Вот вы можете стоять сколько угодно делать. Вот это простейшее упражнение, простейшее совершенно упражнение, но оно очень хорошо помогает циркулировать крови по венам, лимфе. Очень полезно. И главное, ты чем-то занят. Можешь сделать на одной ноге, потом на другой. Да? Все равно это какое-то движение. Мои последователи, а они есть, меня часто останавливают и говорят: доктор, я стал подтягиваться. Я этим крайне горжусь. Горжусь куда больше, чем если я кого-то научил регулярно принимать таблетки от гипертонии. Вот. Ну что, хотите нас пересмотреть? Это платформа «Смотрим», приложение или сайт смотрим.ру. А мы скоро вернемся.
Далее. Почему доктор Мясников категорически против освобождения детей от физкультуры? Привычка перечитывать книги. Как она помогает увидеть мир по-новому и найти решение своих проблем. Вы знаете, никакой врач вам не может прописать, приводит к инвалидности. Это должно быть в голове у каждого. И уже у меня спина вообще не болит. Да? Усиление скелетно-мышечной боли и утренней скованности. Здоровый человек заперт внутри своего тела без движения. Почему я перечитываю книги? Это же все читано-перечитано. Я всегда читаю 2 книги. Ты перечитываешь каждый раз все время по новой. А кто ж тогда убил-то? Порфирий Петрович, как то, батенька? Ну, вы и убились. Каждый день мы должны читать. Спасибо, что остались с нами. Спасибо, что смотрите «Россия-1». Возвращаемся к теме смертельной опасности дивана и сидячего образа жизни. Вы знаете, никакой врач вам не может прописать физической активности или запретить сидеть. Это нельзя сделать указом президента, директора компании. Это должно быть внутри вас. Если вы не поймете, что сидение крадет вашу жизнь, ухудшает качество жизни, приводит к инвалидности. Ну а что, не инвалид? Ну ты весишь 120 килограмм, у тебя вот такой живот, ты не можешь подняться без одышки на 3-й этаж. Что, не инвалид? Это вообще не работает. Соответственно, только нагрузка на систему здравоохранения, да? У нас с вами получается. Это должно быть в голове у каждого. Приучать, наверное, детей к этому. Мне папа всегда говорил, мы ездили в метро везде, пустой вагон. Я сяду, он говорит, встань. Понимаешь, говорит, тебе все равно придется уступить место, если войдет женщина или пожилой человек. Поэтому ты просто даже никогда не садись. Вообще, не садись. И вот он меня научил, я никогда, когда пользовался общественным транспортом, не садился. И сейчас, когда приходится, мне в голову не придет сесть в общественном транспорте. Приучайте правильно детей. Они должны ходить у вас на все физкультуры, все секции. Родители, которые выпрашивают справку о освобождении от физкультуры для своего ребенка, являются преступниками по отношению к своим детям. Мое твердое убеждение. Поэтому мы с вами уже отрезаны ломоть. Кто-то может себя преодолеть на этой единице, а вы все как сидели, так и вы сейчас киваете. Вот когда я сказал «встаньте», кто-то встал? Вот вы, может, встали, а другие нет. Почему? Потому что уже все, уже привыкли. Встать больно, вставать спина болит. Вот когда действительно с кровати встаешь первый раз, ведь болит все, ты плетешь через боль. Я вот, например, просыпаюсь, я ноги опускаю, раз, а оно болит. И я так, опа-на! Но я после этого делаю 150 берпи. 150 берпи я делаю, и уже у меня спина вообще не болит. Да? Она же не болит после этого. Я долго не буду, я просто говорю, что я только что вставать, я не мог распрямиться. Но когда ты двигаешься, у тебя начинает все работать. До следующего раза. То есть, вот я по себе скажу, вот в ночной перерыв 8 часов для меня мучительно чем. Нет, прекрасно, я сплю, все хорошо. Но ночной перерыв, усиление скелетно-мышечной боли и утренней скованности. Вот я просыпаюсь, у меня все болит, мне больно двигаться, мне тяжело двигаться до тех пор, пока я начну делать гимнастику. А так я все время двигаюсь. И, наверное, я думаю, что я могу без движения, безболезненно быть часов 4-5. Потом мне надо двигаться. Почему я плохо переношу самолеты, длительные полеты? Я начинаю что-то делать, потому что иначе я чувствую, что я просто становлюсь вот этим вот Нуартье де Вильфором. Помните, в графе Монте-Кристо был такой персонаж, отец королевского прокурора. У него интересный, кстати, феномен запертого человека. Это нарушение мозгового кровообращения в такой области, редкое, не повезло ему, когда ты парализован весь, кроме дыхания. У тебя не действуют ни руки, вообще ничего. Но у тебя полной ясности мозг.
полный. Вот думаешь ты точно так же, как всегда, но у тебя тела нет. Почему говорят синдром запертого человека? Ты заперт, здоровый человек, заперт внутри своего тела без движения. Ну, это хорошо описано в графе Монте-Кристо. И такой феномен есть. Редко, кстати, встречающийся. Так вот, я чувствую себя вот таким вот запертым человеком, если не двигаюсь. Знаете, у меня все двигались. У меня дедушка, он все время двигался, он не мог сидеть. Он когда читал лекции, ходил. Он когда писал, он вставал, ходил, потом записывал, да? Он все время лез эти грибы собирать. Я у него спрашиваю, дедушка, а на него бабушка все время орала. Его звали, как и меня, Алик. Его честь назвали. Алик, приходи ходить. Чего ты все время тут мельтешишь? Он не может. А мне он говорил, я в детстве один раз сел, говорит, на склянку. И кусочек стекла у меня так в попе остался. Он, видимо, там сидит и все время говорит, шило в попе, а у меня кусочек стекла. Но мне вот этот кусочек стекла передался по наследству от деда. Я тоже не могу сидеть, мне скучно сидеть, скучно. Ну, скучно живем. Ну, что сидеть? Понимаешь, в чем дело? Мы 60-70 лет сидим, а остальные вечность мы лежим, в гробу. А тем, что мы сидим, мы приближаем вот этот период лежания длительного. Давайте двигаться, давайте жить, давайте, чтобы все у нас работало. Мне вот мама все время, она говорила, она мыла полы всегда руками, стирала руками. Не надо, говорит, мне ваших машин, это для меня гимнастика. Находите движение в повседневной жизни, просто в повседневной жизни. Или просто вы думаете, вы думаете, выходите и думаете. Думайте. Просто ходите вдоль стола. Но нельзя сидеть сиднем на диване, на мягком. Вы помните, как в деревнях лавки были? Они без спинок, без всего. Вот приходишь в всякие этнографические музеи, просто лавка. Ты можешь на ней присесть, посидеть чуть-чуть, поесть, а потом ты на ней не рассидишься, должен вставать. Вот нам нужны такие лавки, а не кресла. Всем в законодательном порядке. Вот говорят, если бы министром был я, был бы я начальником, я бы сейчас всем везде бы лавки с гвоздями такими, не очень острыми, чтобы 10 минут можно было посидеть, потом неудобно. И вы бы мне дольше жили бы. Идем дальше. Итак, у нас рубрика «Для души и тела». Помните, я говорил, почему я перечитываю книги? Это все читано-перечитано. И я не могу. Вот, кстати, я за что, кажется, могу просить все. Вот здесь вот у меня множество книг, огромная библиотека. Причем у меня тут 2 разных приложения книги. Я всегда читаю 2 книги. Всегда. Вот я могу читать, допустим, «Войну и мир». Да? Помните? Пьер хохотал. «Не пустил меня солдат». Ха-ха. Кого не пустил? Мою бессмертную душу? Да. Одновременно читаешь Овода, у тебя мурашки по коже. Да? Падре. Ментинелли побледнел и прошептал: что угодно, Господи, только не это. Падре. Неужели вы до сих пор не догадываетесь, что я не утонул тогда? А «Мастер и Маргарита» почему перечитываю? Это не только встречи с старыми друзьями. Нет, я люблю новые книги. Но, во-первых, какие новые книги? У меня не так много осталось книг, которых я не читал. Я не читаю все современное вот это, хотя я иногда читаю. В полетах беру какие-то детективы. Но вот я вот вырос на этом, это мое. Что-то я не принимаю, что-то у меня какие-то есть приливы, допустим, Моэм, Сомерсет Моэм, да, но я не могу. Помните? Есть «Бегство в Самару», книжка, она написана, там, О'Хара, а у него есть вот буквально на 2 абзаца предисловия к «Бегству в Самаре» у Моэма. Как прибежал к купцу, слуга говорит: господин, я только что на базаре встретил смерть. Она увидела меня и пригрозила руками: дай мне коня, я убегу от него, скачу в Самару, там она меня не найдет. Тот дал ему коня, а сам пошел на рынок. И да, действительно, в ходе смерть старуха. Он говорит: слушай, а что ты грозила сегодня моему слуге? Она говорит: да я не грозила. Я просто очень удивилась, увидев его в Багдаде, потому что у нас сегодня вечером с ним свидание в Самаре. Ну, Самара – город, Р2Р. Вот.
Ты перечитываешь каждый раз все время по новой. Вот бесы. Достоевский же это вообще. Вы заметили, что у Достоевского он никого не осуждает? Никогда. Вот у него самые такие харизматичные люди – это кто? Это не идиот, да? Не князь Мышкин, полуюродивый. Анастасия Филипповна, а Рогожин. Возьмем «Преступление и наказание». Да, хрестоматийный Раскольников. Вяжите меня, православные, это я старушку. И сестру Лизу зарубил топором. Хотя кончается не раскаянием. Он себе до конца простить не мог, что те могли, а он нет. Как он Соне говорил: ах, Соня, если бы я из-за голода убил, все испытать хотел. А это великолепная сцена, когда он со следователем Порфирием Петровичем, тот ему рассказывает, Раскольников сидит и говорит: а кто ж тогда убил-то? Порфирий Петрович: как то, батенька? Ну, вы-с и убились. Раскольников, да, но мне куда ближе Свидригайлов. Дикий человек, способный на поступки, как он с Катей. И потом, ну, скажи, мол, уехал в Америку. Он никого не осуждает. Братья Карамазовы, какая там самая яркая личность? Не Алеша такой вот, как князь Мышкин, такой непонятный, расплывчатый. А Дмитрий Карамазов, неистовый человек, любовь. Любить так королеву, проиграть так все. Никого не осуждает, а вот просто описывает. Или в «Бесах» Ставрогин. А мне интересно, я вот сколько читал, тут одних убийств 9. 9 человек погибло в этой книге. Но какая здесь трогательная история любви уже пожилых людей. Генеральша, мама Ставрогина, Варвары Петровны, и его приживалки Степана Трофимовича, писателя, который 20 лет жил у него во флигеле. Она его даже как-то изженить хотела. И вот у них любовь, они не могут объяснить. 20 лет не могли объясниться. Так и не объяснились. Только когда он уже ушел, стал умирать, она его нашла. Он уже при смерти говорит по-французски: «Я вас люблю, любил все эти 20 лет». Она вдруг посмотрела и шипящим злым шепотом сказала: «А помнишь, как, говорит, к Настасье шел? Надушился, галстук одел». Был тогда эпизод, она хотела выдать его замуж, там, покрыть грехи сына. А тот так обрадовался, что вот он говорит: да нет, нет, а сам-то тогда вот прихорошился. Удивительно, когда все это находишь, читаешь. Но про Гумилев-то я и договорить не могу. Это же не стихи, это не информация. Стихи – это как импрессионизм. Ты читаешь, ты чувствуешь запахи, да? Ты видишь это. Как живопись. Любите живопись поэта, ведь ей единственное дано судьбы изменчивой приметы переносить на полотно. Что у меня тут? Ну, Лермонтов. Что у него тут есть? Я, например, считаю, одно из самых выдающихся произведений у Лермонтова, конечно, это «Княжна Мэри», вся эта сцена дуэли, Грушницкий, «Княжна Мэри». А я не любил вас. Я играл с вами. Да, вот чем хорош смартфон, здесь пока в оглавление смотреть, кликнул, и все есть. Моя любимая. Вот как мог парень 27 лет так написать? Я к вам пишу случайно право, не знаю как и для чего. Я потерял уж это право. И что скажу вам? Ничего. Что помню вас, ну, Боже правый, вы это знаете давно, и вам, конечно, все равно. И знать вам также нет души. Где я, что я, в какой глуши. Душой друг другу чужды. Да вряд ли есть родство души. Страницы прошлого читая, их по порядку разбирая, теперь остынувшим умом. Разуверяюсь я во всем. Смешно же сердцем лицемерить перед собой столько лет. Добро б еще морочит свет. Да и при том, что пользы верить тому, чего уж больше нет. Да? В наш век все чувства лишь на срок, но вас я помню, да и точно.
Я вас забыть никак не мог. Ну, а бессмертные три мушкетера? А бессмертные три мушкетера сначала одно, ты в молодости думаешь, как же так, они расстались, а потом читаешь. И дальше идет философская глубина взаимоотношений. Это еще, знаете, вы 20 лет спустя есть какие-то элементы приключений, и то какое. Да? Даже если бешеные битвы мы встретимся друг с другом, мы переложим шпаги в левые руки, а правыми поздороваемся. А 10 лет спустя к Виконту де Брожелону там совсем другие расклады. Там вообще, вспомните его любовь к Луизе. Читайте и перечитывайте. Кто не читал, читайте. Кто читаете, перечитывайте. Каждый день вы должны читать. Мне очень повезло с детьми. У меня что сын читает, что дочка читает. Дочка особенно много читает. Она мне придает уже книги, которые я, может быть, и не так читал. Помните, я вам советовал Марка Аврелия? Читайте, когда было. Колес Басидо, читайте эти вещи. Искусство войны, Монтень, опыты. Вы все это читаете. Это крайне интересно. Да? А философы? У меня целая библиотека философии. Сначала читается трудно, совсем по-другому живется, по-другому смотрится на жизнь. В общем, что-то я увлекся. Еще раз, я читаю постоянно, минимум 2 книги. Я без этого не могу, это часть моей жизни. Ну, вот такой я уродился. Но мне так здорово, я вам тоже советую. Читайте, читайте, читайте. До свидания.